Said, congratulations. I believe the fastest win of your career, if I'm correct. How are you feeling after an amazing win like that? Поздравляю, по-моему, если я не ошибаюсь, у тебя самый быстрый. Это самая быстрая твоя победа в твоей всей карьере. Как ты себя чувствуешь? Спасибо большое за поздравления. Я себя чувствую очень хорошо. Особо не пришлось нам повозиться. Да, это у меня самый быстрый бой, можно сказать. Thank you. I feel great, and I didn't have to do much in a fight. And yes, you're right. This is my fastest win. Сколько хоть секунд? How many seconds he's asking? 51, I believe. 51. Nice. Obviously, the last time was a little bit disappointing result for you. So what was the focus between then and now that you felt you needed to change? Последний бой был не очень, поражение было. И какая подготовка была на этот бой? На этот бой, на прошлый бой у меня, если говоря, плохая подготовка была. Я травмировался, я хрустнул ребро, повредил хрящ. И я, можно сказать, весь лагерь я без борьбы сделал. Только спарринги легкие, без борьбы. И там лапы бил, бегал. Неполная подготовка прошла у меня. И то я бой хорошо показал. У меня больше было попаданий, больше акцентированных ударов. Просто в конце он меня сбил. Я не знаю, я и смотрел статистику после боя. Не знаю, почему отдали ему победу за последний тейкдаун, может. Пересмотрите, если кому интересно. My last camp for my last fight wasn't good. Not a lot of people know, but I had a cartilage break in between my ribs. So most of the camp, I didn't wrestle. All I did was a pad work and like light running and stuff. But then, even then, I watched my fight after, and then statistics, and I think I still won. And I don't know why they would give it to another guy. Maybe because of the last takedown, but I believe I won. Fair enough. So tonight you go in there, you hit him with the left hand. Once you dropped him, did you know you could finish the fight right then, or were you still, a little uncertain? С левой, когда ты попал сегодня, когда он упал на пол, ты знал, что уже все, сейчас ты его завершишь, или ты еще не осознавал, что уже конец близок? Не, я когда попал ему левый боковой, я не подумал даже, что он чуть потерялся. Он прошел мне в этот момент, и я уже хотел запрыгнуть на гильотину, душить его начать. И мне мои секунданты кричали, он пропустил, бей его. И я 2 раза, по-моему, ударил снизу правой рукой и уже начал добивать его, не стал упускать возможность. Yeah, when I got him with the left hook, he shot for the legs, and then I was thinking of actually doing a guillotine, and then I heard my corners saying, no, you heard him, just keep punching, and then I threw a few punches from the bottom, he fell, and I finished him. Very nice. Last thing for me, what's the plan now? I mean, after a quick win like that, are you wanting to fight again shortly, take some time off? What's the plan from here? Какой план? Сейчас так быстро ты выиграл, что ты хочешь, отдохнуть или хочешь сразу вернуться и драться? Я бы хотел сразу подраться, у меня до конца года хотел бы подраться. Можно было и сейчас, на следующей неделе тоже подраться, если будет возможность. Посмотрим. А так до конца года, в декабре или в конце декабря, начале января я готов. Ideally, I would want to return end of December, beginning of January, but honestly, I'm ready to fight and maybe replace somebody for the next event while I'm on an island. So. Said right here. Were you expecting Mark to come out that aggressive when you connected with that hook that dropped him? Ты ожидал, что Марк твой, который сейчас ты выиграл, что он так агрессивно начнет бой? Ты ожидал это? Я ожидал, я думал, он будет сразу бороться. Он обычно в первых раундах нападает и уже после первой, второй, третьей возни уже садится. Да, я к этому и готовился. Я много боролся, много. Я знал, что он будет первый раунд на меня нападать, будет бороться или выключать. Я так и знал, что он будет первый раунд на меня нападать, и я готовился к этому. Но я не ожидал, что он сразу ляжет. I knew that he will be wrestling from the beginning. So yeah, I was kind of surprised that he wasn't. But
yeah, he usually wrestles first round, comes out hard, wrestles, and then gradually goes, like, his performance goes down in the later rounds. Wait here for the next one. Все, да? Yes. Не, пойди там, вот,